Пройдемте, посмотрим. Сейчас я расскажу тебе сказочку. Ложись поудобнее, выплюнь папироску, уж больно шкварчит. И слушай, шутит он под кроватью, Мегарыныч. А папироска-то с чем, а? Понятно. Итак, жила-была муха цокотуха, эдакая ЦЦ, обнюхавшаяся дихлофосом. О, гляди! Летает! Тоже мне птица! Фу, насекомое это какое. Разносилка не придумала, кроме как открыть казино под мухой. И народ там собрался конкретный, сплошь засекомые, соответствующими органами санобработки. И тот из-под унитаза прикидываешь, выползает паук. Налоговый инспектор, специалист по деньгам. И хрязи по лапам, ну и по лысине тоже. Короче, наехал. Крутая, загружу сейчас тебя я.
нашу цю цишку повчара за неуплату налогов. Фиг тебе, мол, свободная зона. И как тут не сойти с ума? Когда крышу рвет и когда крыша идет. Подумал? О, правильно, когда крыша лечится. Понятно, что в нашей цице недобластва, но тут на ее дихлофосовании счастья залетел в казино местный браток. Между нами гад из гадов, кровопийца, но, блин, душевный парниша. Гадал точно, комарик. У ней душа широкая и глаз на север, и липнет она точно на меня. У ней душа широкая и глаз на север, и липнет она точно на меня. Подлетает пауку, прикинь, и съёт у бутылку, вынимает. Ну давай же, вынимай, ну вынимай бутылку-то. И дихлофоса прямо в нос ему, да! Паука шипает. Чё? Не поняла? Не дохнет? Ну так ещё брызгай. О, гад, токсикоман какой-то. Брызгай ещё. Ну, наконец-то! Предупреждал же старичок Минздрав. Нюханье опасно для вашего бизнеса. Споучился гад. Ну, а наша цицишка на радостях решила подписать брачное соглашение с этим мошкой-вампиром. Вот дура-то! Да он же тебя летать голой по миру отправит. И как жужжать не спросит, крошка ты. Не вот таких, как ты, на каждой помойке поставит. Фу ты, дура. Аж сказку продолжать противно. We'll be right back.
тебя полюбил за твою красоту. Хоть полнуть раздопил, с тобой жениться хочу. Я комар хоть куда, уметок с не возьмет. Глянь мне, муха, в глаза, тебе устрою полет. Дура, подписывай брачный контракт, а то затравит он тебя. Да у тебя же ушки не видан, да ты всю жизнь пищишь, а не жужжишь. И некуда рога тебе цеплять, какой ты нафиг женик. Сама-то не бриджит Бардо, и в комарах не смыслишь нифига. Да у тебя не морда, а сверло, но ты мне будешь жена. Yeah.